А данный современный подвесной камин на дровах уезжает в Ленинградскую область. Верхний и нижний купол имеют толщину металла 3 мм, а скоба 7 мм. Данный камин имеет механизм, позволяющий ему крутиться на 360 градусов. Диаметр каминного очага составляет 1 метр. В комплекте есть все необходимое для монтажа, а также активного использования. Но дополнительно вы можете приобрести защитную сетку, хромированную скобу, а также окрасить камин в любой подходящий для вас цвет.